Воскресенье, да? Что-то я как-то долго спал, 8:30 уже. 10-й день мой в Канаде сегодня. Снежок падает. Итак, что поменялось? Арахисовая паста больше не здесь, а здесь. А сюда мы добавим сироп от кашля. Hey! Просто. Чуваки вернулись из церкви, сегодня воскресенье, они как семья из Симпсонов. Меня попросили барабанить, когда практически никого нету дома. Потому что даже в выходной день, ну то есть здесь у нас как бы в доме живут строители, которым очень мешает этот звук, потому что они приходят после работы и дальше слышат ту-ту-ту. Вот. Ну и это очень понимаю. Ситуация очень как бы нормальная. Ну, типа, я бы, наверное, тоже не обрадовался такому. Теперь я буду играть на улице, наверное, либо стараться все-таки, никого нет. Я сел, поиграл, но только что я успел немножко поиграть. В принципе, даже больше часа. И посмотрим. Сегодня, в принципе, показывает уже -12. Завтра будет -16. В этих своих варежках я не буду этого делать. Мне нужно чувствовать палочку, поэтому как бы. А вообще, все зависит от меня. Если я элементарно буду тащить эту работу, все будет окей, то все зависит только от меня. Сразу искать какое-то себе жилье. Оветик, я нашел секонд-хенд, который сейчас работает в воскресенье. What? Ты со мной пойдешь или не пойдешь? Batshit crazy. Тогда я беру вас. О, туда идти 23 минуты, отлично. Мне не нужны автобусы. Может, где-то посижу на лавочке, да по барабаню. Все знали, что я тут новенький. Так, классная погода, но у меня уже первое приключение. Hey! Вот так вот все. Оп и оп. А вы все строите, чуваки. Кстати, где все? Чего не строите? Минуту назад я вышел из помещения и уже как-то надо прятать пальчики. Вот так у нас все выглядит сегодня. Еще вчера я здесь и шел по асфальту. Вот так вот. Оп. Вот так вот столько уже снега. Ну, не скажу, что по косточку. Но мусорники пушистые. Опа, наш пикапчик едет красивый. Улыбается чувак. Ибо погода ясная и белая. Canada, I like it. I like snow. Все кто-то сейчас смотрит из окна и думает, приехал какой-то долбоеб и радуется снегу. Кто-то смотрит, думает, ебать, это ж сегодня вот так вот нападает, и я завтра буду перед работой отснежать, чтобы выехать на тачке и поехать на работу. А здесь уже А вот это выглядит круто. Чей это черепочек? Пятикантропа? Сейчас, если здесь я жил бы в доме, то я бы не отказался иметь такой тоже на дверях или где-то на, типа как на чердаке, тоже такой череп этого буйвола или кого там, такой как на додже, на тачке додж, есть этот знак. Блин, круто. И весь дом черный. И постоянно играет какой-то хардкорный рок-н-ролльный металл. Интересно, это обычная школа или это такая выпендрежная школа, такая для богачей?
Крам пойдет на работу, я ему не буду мешать своими стуками. Ибо, я в основном ему мешаю, у него сейчас какие-то там тесты. Он куда-то, какой-то у него там тест, я так и не понял, что он куда-то заполняет что-то. И если он его провалит, то там что-то будет нехорошо, короче. Да, мне интересно, я тоже привыкну к этому морозу и смогу, как многие люди, ходить просто без перчаток и держать пакет в руках или держаться с кем-то за руку. Кстати, я зашел сюда, и тут уже очень хороший знак. Зауженные черные джинсы. И они стоят 15 баксов. Охуенно. А в Варшаве всегда была проблема, найти зауженные джинсы. Там все такие широкие, как на деда моего. Конверсы вот думал купить, чтобы бегать и, растяжку делать на улицу. Но вот этот вот немножко здесь расклеивается. Но стоит, в принципе, 25 баксов. Короче, ничего я не нашел. Например, не увидел ни одних темных штанов, которые мне, по сути, нужно купить, чтобы на работу идти. Завтра попробуем где-то что-то найти, ибо завтра больше всего открыто будет. Я просто поеду на автобусе в Big Box. Мне Эйми посоветовала пойти в Big Box. Она говорит, что там прям очень много всего, и не только шмотки. Взял рюкзак, чтобы забить его вещами из секонд-хенда. И забил его продуктами из супермаркета. Ух ты, это какой-то новый кусочек города для меня. Круто, да? Сделали елку из гирлянд. Вот он, Big Box. О, до 8 часов нормально. Итак, я вижу батончик за 49 центов. Сначала я подумал, что это желе, но оно шевелится. Это мандаринки типа, соку. Такие кеды стоят $40. Но здесь прям очень много всего есть, здесь даже тренажер есть. Я нашел в этом магазине без сахара вот такой завтрак. В принципе, не маленькая. 2,69. Дешево? Дешево, возьму 2. Что-то типа протеина. $62 за такую огромную банку. А с тобой что случилось, чувак? Тебе тоже холодно сегодня, да? Страшно, очень страшно. Класс. Таких начосов я еще не видел. Собирался уже уходить, но я не могу этого не снять. Вы когда-нибудь видели упаковку M&M'sa, и там только один орешек? What? Только в Канаде, вот ничего, только один орешек. Такая штучка стоит 19 центов. Очень прикольно, что здесь очень много всяких протеиновых штук. Меня это так притягивает. За $5 можно купить шоколадку в виде билета в Хогвартс. Один путь из Лондона в Хогвартс. Платформа 9,3. Я только что возвращался домой и познакомился с двумя чуваками. Я остановился на секунду и такой, туда ли я иду? Мне кажется, мне сейчас налево. Остановился, прекратился вот этот звук хрустящего снега. И я слышу, как справа кто-то херачит на барабанах. И на гитарке кто-то фигачит. Никто не поет, ничего, чисто вот джем. Поворачиваю направо, вижу, ага, где-то отсюда звук идет, подхожу ближе, вижу окно. Розовая какая-то светилка там внутри комнаты у них была. Чувак стоит с такими волосами до сюда, молодой пацан, херачит на гитаре. Возле него сидит барабанщик и просто... Я такой смотрю, блин, класс. Я тупо подхожу к окну. Я, конечно, в этой шапке. Такой примитивная Канада, все дела. Подхожу туда с этим кульком, с покупками. Я, конечно, глупо выглядел. Примерно как Кевин из фильма «Сам дома». Херачит, тут такой, оп, смотришь, тут кто-то на них смотрит через окно. А я тупо стою так с пакетами. Я им махаю в перчатки, типа, куда
туда, типа сюда, к вам заходить, или сюда, давайте я к вам типа постучу. Никакой реакции, и потом барабанщик просто встает. И вот эту решетку он, короче, тупо закрывает. Hey! Подумал, блин, вот это я лох, пойду-ка я, наверное, дальше. А оказалось, они просто, ну, он встал, барабанщик, и он взял свое вино, он там вино в бокале пил. И он пошел так к выходу, и я такой иду, типа, о, они походу сейчас ко мне выйдут. И они выходят и такие, что, ты что-то хотел, типа, я такой, чуваки, здорово, я только хотел спросить, сказал им, что они классно играют, скорее всего, я это с ошибками все говорил. Сказал, что классно играют, говорю, чуваки, можно мне где-то здесь арендовать плюс-минус недорого барабанную установку? Я барабанщик, и мне бы очень хотелось дальше играть. И они такие, вау, здесь это, чувак, не дешево. Но у меня есть парочка каких-то знакомых, дай свой номер, напишу тебе смс и как-то свяжемся, познакомишься тут с кем-то. Барабанщик, в общем-то, сказал, что если хочешь, можем сходить на какой-то концерт, когда здесь будет что-то где-то в городе, кто-то играть будет. Или мы будем что-то, хотя я у них спросил, какую они музыку играют, они сказали, дай мы просто джемим, типа мы просто веселимся. Круто. Я так рад, что я вот остановился. Ладно, буду я что-то уже, наверное, кушать, ибо я голоден, голоден, гугаги, гигага. Очень хочу есть. Нос будто опять забитый. Это пиздец. Все, короче, конец дня, конец эфира. Спасибо, что со мной. Очень ценю вашу поддержку. Отправляюсь на кухню. Ха. Короче, вы такого никогда не видели, какую штуку кушает этот человек. Root beer это называется. Я не знаю, это что-то типа колы, но карамельное или что. И вместо льда он берет ванильное мороженое. What? И вот так вот. Иногда я видел, как он ест это на завтрак. Мне хочется плакать. I thought I got a sweet tooth, but nah.